Приветствую всех зрителей канала. Значит, сегодня я нахожусь в автомалярке профессиональной. Значит, здесь вот есть автомаляр и покрасочная камера. Сейчас я покажу температуру, которая задана сейчас у него. Вот. Эта температура 62,3 поддерживается. В самой камере очень жарко, и воздух вот тяжело, вот так дверь. Вот они, ворота, аж ходит ходуном. Профессиональная камера, покрасочная. Кого заинтересует, вот как бы обращайтесь. Ну расскажи, что камера какая вообще, что принцип действия, что? Ну, принцип действия такое, что без пыли, без пыли, без всего. Ну, то есть мощные фильтра, аппаратура, освещение. Сейчас машина уже полностью подготовлена, стоит семерка. Сейчас я вам ее покажу. Заклеена. И автомаляр готовится к покраске. Вот сама камера. Сверху стоят фильтра. И мощная вытяжка работает, прям чувствуется. Вот автомобиль. Леш, ну это буду снимать, когда в этом, за дверью, потому что сейчас здесь все будет лететь. Мне сказали отсюда выйти. А я поснимаю тебя. Вот здесь хоть попрохладнее. Вот как сейчас работают профессионалы. Полностью изолированный костюм у него. В этой камере даже можно, говорит, задохнуться. То есть доступ, весь кислород уходит и выжигает. То есть вот сам процесс. Машина еще раз вытирается, чтобы ни пылинки, ни соринки не было. Пока автомобиль подготавливается, я нахожусь прям в самой, значит, вентиляционной вот этой вот шахте, которая гонит гонит туда все тепло, нагнетает и все пылинки вытягивает. Вот мощное оборудование стоит. Вытяжка. Работает на солярке. Огненная. Вот сама горелка. Вот вытяжка. Пойду спущусь вниз опять, и там, наверное, уже все готово. Ну что, готово? Понял. Я снимаю через стекло. Автомаляр находится рядом со мной.
Телефончик могу скинуть, если кого заинтересует. Машина подготавливалась 2 недели. Была битая или что-то типа перевернутая. Ну, в общем, то, что было и то, что стало, тут вообще днище все переваривалось. Потом мастикой все обрабатывалось. Ну, зачищалось, там много чего было. Очень сильный запах краски. Работают фильтра, вытяжка, все вытягивается. И вот автомобиль уже окрашен, да? Леша, это не окончательный, да, слой? Нет, это просто слой такой пробегался, чтобы сразу на лак поставить его. А, сейчас лак, да, будешь наносить? Сейчас лаком будет покрывать, да. Блин, сюда, конечно, заходить мне нежелательно, но все-таки я зайду. Так что, если что, обращайтесь. Человек русский, делает качественно. Она уже без лака. Без лака отражает, говорю, хорошо. Ну я не сильно по кузовщине. Ну, спасибо, что посмотрели видео. Если что, обращайтесь. Человек вот у нас рядышком находится. Всем пока.